Радио «Комсомольская правда». Только проверенная информация. Передача данных. Здравствуйте, друзья! В эфире передача данных, у микрофона Мария Баченина. 23 мая 1592 года в Венеции был арестован Джордано Бруно. И в этот день я могу считать, что началось его 8-летнее шествие на костер. У нас в гостях кандидат философских наук, доцент Сеченовского университета и дипломатической академии Министерства иностранных дел России Екатерина Звонова. Екатерина, здравствуйте, добро пожаловать. Здравствуйте, Мария. Давайте сначала разберемся, кем был Джордано Бруно. Пожалуй, Джордано Бруно можно назвать в первую очередь натурфилософом. За ним закрепился статус жертвы инквизиции, мученика науки. Он активно пропагандировался в советское время. Но тут можно поспорить, был ли Джордано Бруно ученым. Дело в том, что он не пользовался методом, который мы сейчас признаем научным. Он не был экспериментатором, он не проводил вычисления. И тем не менее, его натурфилософские идеи повлияли на развитие науки. Многие идеи, к которым он пришел умозрительным философским путем, например, о бесконечности Вселенной, множестве миров, то есть солнечных систем, они подтверждены наукой. Поэтому тут такой очень тонкий вопрос. Вроде бы он и не ученый в современном смысле слова, а вроде бы он очень сильно повлиял в чем-то на мировоззрение родственного научному. Так что тут такой тонкий вопрос. Вот натурфилософом он точно был. Многие воспринимают Бруно скорее как религиозного деятеля, и его конфликт даже с инквизицией интерпретируют как конфликт не религии и науки, а как фактически двух пониманий божественного. Джордано Бруно, по большому счету, был пантеистом. Это некоторое огрубление, но тем не менее. Что такое пантеизм? Это отождествление Бога и природы. Вот это вот отношение к миру как к божеству. Есть в нем, конечно, и мистический элемент. Церковь очень часто критикует Бруно именно за этот элемент, его называют магом, оккультистом. А Римская католическая церковь оправдала его на сегодняшний день? Нет, не оправдала. Всячески подчеркивается, что Джордано Бруно судили как еретика, и основные положения его учения действительно плохо согласуются с христианством. Основной упор, как правило, делается на то, что мы его судили не как ученого, мы его судили как еретика. И в этом смысле мы до сих пор правы. Как правило, если церковь судила ученого, то за то, что его научные взгляды ведут к каким-то выводам, не согласующимся с доктриной церкви. И конфликт тут был связан скорее с борьбой за власть, борьбой за право решать, как строить общество, на каких основаниях, на светских, или церковь должна сохранить свое влияние, как в зависимости от этого строить политику, на чем должны основываться права человека. Вот такие вот вопросы, они стали почвой для конфликта, по большому счету. В какое время жил Джордано Бруно и где, конечно же? Джордано Бруно родился в 1548 году в Ноле. Время очень непростое. Реформация и контрреформация. Борьба католиков и протестантов. Общество нуждается в другом мировоззрении, что средние века заканчиваются. Это тоже эпоха Возрождения, ведь Бруно представитель эпохи Возрождения, что схоластика уже не может удовлетворять многие потребности общества, что нам нужна наука нового типа. Не о том, сколько ангелов на кончике иглы умещается, а наука, которая поможет нам узнавать этот мир и управлять им с помощью знаний. Схоластика вообще на это не была ориентирована. Она была ориентирована на то, чтобы читать тексты, применять к ним аристотелевскую логику, знания о природе черпать от того же Аристотеля. Ничего, что они умозрительны. Этот же мир, он не главный. Главный мир потусторонний. Мне никак не поможет знание об устройстве этого мира спасти душу. Зачем его изучать? Но никто еще не знал, как строить эту науку. То есть многие деятели эпохи Просвещения и раннего нового времени, они занимались одновременно тем, что мы считаем научным, мы сейчас за это хвалим, вспоминаем как великих ученых, но они при этом могли заниматься и астрологией, и магией, и алхимией. У Джордано Бруно, с одной стороны, у него очень много религиозного, по сути, духа в его работах,
А с другой стороны, он задает именно ту линию развития, ориентированности на познание природы, которая в дальнейшем станет мейнстримом. Он предвосхитил многие научные открытия, как уже было сказано, множественность миров. Он говорил об эволюции Земли, о том, что вот материки, моря меняют свои очертания. Есть у него идеи, которые очень похожи на законы сохранения. Правда ли, что он обладал феноменальной памятью? Да, вот это вот абсолютно достоверный факт. Действительно, его с гордостью демонстрировали как гордость доминиканского ордена папе римскому. Есть много легенд, связанных с памятью Джордано Бруно. Ну, например, есть такая легенда о том, что когда он был младенцем, в дом заползла змея, и на крики ребенка прибежал отец, змею убил, и когда уже Бруно был в подростковом возрасте, он вспомнил этот эпизод. Говорят, что ему было достаточно один раз услышать или прочитать текст, он его мог практически без искажений воспроизвести. И это, конечно, давало ему огромное преимущество в диспутах, спорах. Он преподавал искусство памяти, мнемонику. У него была своя авторская методика. Зарабатывал он, называется, чем придется. Где-то лекции читал, где-то что-то издавал, где-то давал платные уроки. А если говорить про успешность его как репетитора по мнемонике, по-видимому, Джордано Бруно был человек уникальный, и чтобы освоить искусство памяти его методом, нужно быть им. А другие не были им. Им не сильно помогала его система. Когда я читала о Джордано Бруно, меня не покидало ощущение, что он был не самого простого характера, потому что везде пишут, он поссорился с этим, они не нашли общий язык и так далее, и так далее. Да, об этом вот очень много сказано. Действительно, характер у него был очень-очень непростой. То есть, во-первых, он был человеком вспыльчивым, человеком несдержанным, человеком, прямо скажем, неделикатным. У того, что его оппоненты приходили в бешенство, были и другие основания. Дело в том, что Бруно был противником схоластизированного Аристотеля, а во многом на этом самом схоластизированном Аристотеле держалась картина мира, санкционированная церковью. И таким образом, когда он, казалось бы, вел диспуты на темы сугубо философские, он, по сути, подрывал фундамент средневекового мировоззрения. И, естественно, это приводило в бешенство. А тут же еще какая вещь? Из-за того, что у него память была хорошая, его противники чувствовали себя беспомощными. То есть это еще такая злость, условно тем, что сказать-то вроде бы и нечего, а с другой стороны он себя так надменно, так горделиво ведет, ну просто вот такой вот наглец, да? Так что тут много факторов, почему он раздражал и в силу непростого характера, и в силу объективных причин, идейных. Семьи у него не было. Бруно, он никогда не был женат, у него не было детей. Мне, кстати говоря, жалко. Еще одна странность для современного человека. Монах защитил 2 магистерские диссертации. Но согласитесь, правда ведь на современный лад это звучит странно. Почему Бруно пошел в монастырь? Получать образование, потому что на университет денег не хватало. В средние-то века наука была монастырской. Это не была наука в современном смысле слова. Вот схоластика. В монастырях и учили этому. В монастырях давали образование. Родился мальчик, и видит, что способный мальчик. Он с большой вероятностью пойдет в монастырь. Даже если он не особо набожный, просто потому что ему нужно получить образование, изучить языки, что называется, социализироваться в соответствующем сообществе, в сообществе средневековых ученых. Как он еще это сделает? Тут-то, в общем-то, нет ничего удивительного. И Джордано Бруно, он, в принципе, достаточно такой стандартный академический путь для своего времени прошел, достаточно традиционное образование для своего времени получил. Почему великий мыслитель? Что вообще означает это словосочетание? Если говорить о Бруно, для того, чтобы его назвать великим мыслителем, какие есть основания? Во-первых, влияние его идей на формирование мировоззрения нового времени, на науку,
Во-вторых, его нравственная позиция, то, что он зашел на костер за свои взгляды, как бы мы их ни интерпретировали, ну вот. И то, что он осмелился думать иначе. Он не пошел по простому пути с его способностями. Он, конечно, мог очень легко сделать блестящую духовную карьеру, но вот если он понимал, что что-то в этой обстановке ему претит, он не молчал. Он задавал вопросы, он прямо высказывал свою точку зрения, он пытался докопаться до сути. Это вызывает симпатию, это то, что требовало мужества, поэтому он еще великий. Таких людей, в принципе, немного, которые ведут себя подобным образом. Известно, кто донес на него? Да, это хорошо как раз известно. Дело в том, что Джордано Бруно, он был человеком очень патриотичным, я бы сказала. Причем это был такой не прогосударственный патриотизм. Единой-то Италии еще не было как государства, но он с детства очень любил природу своего родного края, свою малую родину. То есть вот он вспоминал эту Ноллу, он вспоминал, как они с отцом гуляли рядом с Везувием, искали там могилу Вергилия, потому что, по преданию, она где-то там. У него во многих текстах есть отсылки к образам детства. По-видимому, вот этот вот период странствий по Европе, он его утомил. Он же очень долго странствовал по Европе. В 1591 году принимает он приглашение венецианского патриция Джованни Мочениго поселиться у него для обучения искусству памяти. Именно, скорее всего, из-за того, что ему хотелось жить в Италии. Он вернулся в Италию после своих странствий и там уже принял приглашение Мочениго. А зачем он вернулся? Я не понимаю. Вот, в чем логика? Он странствовал, становился известным, а потом раз и вернулся на родину. Только из-за тоски, но он же понимать должен был, что его на костер отправят. Да нет, там, кстати говоря, было совсем не очевидно, что все закончится так. И даже процесс его изначально шел вполне прилично для него. И у него даже были планы помириться с Папой Римским. Он был из тех людей, которые в самых верхах власти вращались? Да нет. Он скорее, знаете, как вот он получал доступ к дворам монархов. Ну, допустим, Генриху, французскому королю. Он посвятил книжечку. Он был человеком интересным. Когда излагал свои идеи, скорее всего, очень обаятельным, таким увлекательным. И потом ему были даны рекомендательные письма. Он приехал в Англию и там тоже при дворе какое-то время жил. Я думаю, что он рассчитывал примерно таким же образом поступить и тут. То есть посвятить Папе Римскому сочинение, возможно, попытаться объяснить ему, что его идеи можно увязать с христианством. Ну, есть на самом деле такое направление, даже христианский пантеизм. Ну, хорошо. Назвал ты себя пантеистом на этом основании. Ну, атеист, ты атеист. Он, конечно, отчаянный был человек, но я не уверена, что если бы он точно осознавал перспективу зайти на костер, возвращаясь в Италию, он бы на это пошел. То есть он, конечно, ковал по своей родине, но я думаю, что он бы не пошел навстречу смерти, вот понимая, да, что она последует. А что было после этого доноса? После этого доноса было следствие 1592 по 1600 год шел процесс по делу Джордано Бруно. Сначала в Венеции, потом так получилось, что Джордано Бруно отправили в Рим. Кстати говоря, очень неясно, в чем заключалась основная претензия и по сей день. То есть это такой темный вопрос, но тем не менее исход нам известен. И известно то, что Джордано Бруно в некоторых вопросах он готов был идти на компромиссы, готов был в чем-то свою точку зрения скорректировать. По-видимому, то, что он в конечном счете выбрал зайти на костер, мне кажется, это был психологический момент. Вот если мы берем венецианский период, он, в принципе, в чем-то даже униженно вел себя перед судьями. То есть он так очень покаянно себя вел. Дело в том, что пока с ним обходились более-менее с пониманием во время следствия, ну, те же венецианцы, он тоже был готов идти на компромиссы. В Риме за него взялись просто гораздо более жестко. Ну, припомнили его старые прегрешения. И я думаю, что вот на каком-то этапе он понял, что сейчас, если он пойдет на попятный,
то он сломается психологически. То есть, да, он выйдет, возможно, не сожгут на костре, ему оставят жизнь, но он не будет жить по-прежнему, он не будет таким свободомыслящим, он не будет без страха высказывать свои идеи, он утратит вот этот вот темперамент, который в нем был. Он так и будет покаянным мыслителем, который будет говорить то, что положено говорить. Его заставляли отречься от своих убеждений? Естественно, это не выглядело так, что мы тебя заставляем. То есть к нему применялись пытки, но это называлось иначе. Это преподносилось иначе. Это вот как сожжение на костре, это смерть без пролития крови. Так и тут. Мы тебя вразумляем. Ну что же делать, если ты не хочешь вразумляться? Приходится использовать более жесткие методы. Но в конечном-то счете все ради спасения твоей души. Но вот человек упорно не хотел спасаться. Его современники, они его называли ученым, монахом, лектором. Кем они его считали? Учителем? Ой, кем они его только не считали. Я думаю, что прежде всего они его считали еретиком. Ну, понятно, что формально он был вообще-то представителем ученого сообщества. Двойная защита докторской диссертации. Как его ты не назовешь ученым? Формально, да, то есть вот вроде бы такой образованный человек, по средневековым меркам он соответствовал. Это мы сейчас говорим о том, что трудно его называть ученым в современном понимании. Наверное. Но в нем видели человека, который пытается основать какую-то свою новую религию с отсылками к египетской религии. В нем видели мага. Например, если взять того же мученига, который на него донес, там, скорее всего, была такая история, что Джордан Бруно говорил о естественной магии. По сути, это можно интерпретировать как то, что мы сейчас назвали технологией. В конце концов, вот мы включаем телевизор, да, или компьютер. Это же магия. А Джордан Бруно, он использовал язык своего времени, называл это магией. Мученига его не так понял. Мученига происходил из знатного рода, и у него родственники успешно карьеру делали, а он был неудачник. Хочется сказать, лузер, да, выражаясь современным языком. И он подумал, скорее всего, на это есть определенное основание считать, что он так подумал, что Джордано Бруно, это же маг, это же волшебник, научусь-ка я у него магии. И всех, значит, сделаю. С помощью волшебства стану великим. А Джордано Бруно его поучил мнемонике, поговорил с ним на философские темы какое-то время. То есть, вполне себе добросовестно исполнял, на самом деле, свои репетиторские обязанности. Волшебником его не сделал. И тут, значит, мученига, причем я даже допускаю, что он вполне искренне мог считать, что Бруно от него скрывает какие-то настоящие великие тайны. И обиделся на Бруно, и, собственно, и донес. Известно ли, почему у него появилась идея бесконечной вселенной и множественности миров? И какие его идеи нашли подтверждение в современной науке? К основным своим идеям Бруно пришел не научным путем, а путем философского умозрения. Дело в том, что Джордано Бруно, как уже было сказано, был пантеистом, и Бог — это по определению тот, кто обладает атрибутами, связанными с бесконечностью. И вот Бруно переносит, раз Бог — это, по сути, природа, эти атрибуты на природу. То есть если природа обладает бесконечными потенциями, если она не ограничена, как она может быть бесконечной? А если она ограничена, она как бы теряет атрибуты божественности, привычные для средневекового человека. Джордано Бруно мыслил мир божественным, и именно поэтому бесконечным, и именно поэтому обладающим бесконечным потенциалом к порождению форм. Поэтому вселенная Бруно, она такая развивающаяся, в этом плане он ближе к современной науке, чем средневековые мыслители, потому что тут сразу открывается дорожка для эволюционных воззрений. Вот раз Вселенная обладает бесконечным потенциалом развития, то логично, что она должна эволюционировать. Бесконечность, множество солнечных систем, идея об эволюции Земли, то есть о том, что облик, как бы мы сейчас сказали, геологический облик Земли менялся, идея о том, что материки находятся в движении, у Бруно есть, относительность движения. Не то чтобы он прям так в научной форме это формулировал, но тем не менее. О законе сохранения вещества. Это все согласуется с современным научным мировоззрением. Другое дело, что выводилось это из идей о божественном характере мира, из таких пантеистических философских воззрений, натурфилософских воззрений. Катерина, огромное вам спасибо. Друзья, у нас сегодня в гостях была кандидат философских наук, доцент Сеченовского университета и дипломатической академии Министерства иностранных дел России Екатерина Звонова. Передача данных.